Всем привет, меня зовут Ярослав, мой никнейм Япошка, и сегодня я вам вместе со своими тиммейтами расскажу о том, как у нас дела в команде перед International. На самом деле, мне вообще максимально трудно оценивать вот эту команду с другими. На другие команды я могу как-то трезво посмотреть во многих моментах и как-то оценить. А вот нашу команду я уже не смогу, все равно как-то вот прямо кристально трезво не смогу. Самый сложный период в этом сезоне, наверное, это будет момент, наверное, это момент, когда от нас ушел Субэт, и мы взяли Мирослава, и тогда мне пришлось взять на себя большую долю ответственности за пики, за какие-то решения, за принятие решений в игре, за наше передвижение команды, то есть становление капитаном, вот. Наверное, это одно из самых сложных. Хотя не сказал бы, что это тоже было прям сложно, как-то все равно все хорошо пошло, но вот это было одно из таких, наверное. Самым трудным периодом было начало первой лиги. У нас ничего не получалось, мы не могли найти, так сказать, свою игру, и были проблемы внутри команды. Но тогда у нас не было Айрата, и у нас были устаревшие драфты, тогда вышел патч, по-моему. Было очень трудно даже со стороны коммуникации, не могли найти общий язык. Приняли решение вернуть Айрата, и плюс-минус тогда все наладилось. Ну и Мирослав пришел, да. Все проблемы решились как-то, когда у нас поменялся состав, и все стало сразу хорошо, и поэтому особо... просто вот все стакнулось, поэтому это, наверное, и помогло нам. Я бы даже не сказал, что мы встретились с какими-то трудностями. Все-таки вот оглядываясь, так я подумал, мы сыграли сколько-то турниров, и прям провал, какого-то такого турнира не было, чтобы мы сыграли вот прямо из рук вон плохо турнир, и результат был провальным. Где-то было неудовлетворительно, но зачастую мне казалось у нас хорошо или отлично. Наверное, первая ДПЦ лига все-таки там с некоторым течением обстоятельств, чуточку везения, и хотя бы за вайлдкартом можно было зацепиться, а может и второе место рассчитывать. Тяжело выделить что-то одно. Было много чего приятного, начиная с первой DPC лиги. Там было, конечно, тяжело из-за того, что это был мой первый, в принципе, сезон на таком уровне, но было очень интересно, много эмоций. Потом была вторая лига, тоже было очень приятно ее играть, мы там почти все выиграли. Сплошной кайф, я так сказать, получал от игры. И мейджор тоже, это был прям бум по эмоциям. Было поначалу тяжело, но потом тоже все пошло как по маслу почти, если бы не игра с Вичи. Но больше всего запомнилось то, что мы выиграли на осеннем ESL Enigma 2-0. А так, мажором и все. И тем, что проиграли Гамбитом, наверное, в первой лиге. В первую очередь мне, конечно же, запомнился наш успех на квалификациях к International. То есть то, что мы там выиграли, это было очень сложно. Мы были там даже на грани к поражению, смогли собраться. И я был, собственно, очень рад, там аж прям до слез. Вот. То есть это одно из самых таких значимых событий за этот год в моей карьере. И на аниме же тоже было классно пройти. Я вообще ни на один мажор не проходил с какого-то периода. Квалификация НТУ — это именно победа над Империей. Была самой такой интересной, запоминающейся, наверное. А еще... не знаю, когда мы еще против Нави играли во втором дивизионе. Вот это даже больше всего запомнилось. Мне, кстати, Илюха напомнил игру с Enigma. Когда мы против Enigma играли еще, когда еще только начинали, она тоже была очень интересной. Были просто вот моменты, где, условно, там мои решения, мои какие-то определенные действия, довольно сильно влияли на исход игры, как я считаю. Даже вот первое, что в голову приходит, там, конечно, уже не сказать, что это прям очевидно, точнее, не сказать, что это прям типа сильно что-то изменило, но был такой момент, это в пятой игре против Team Empire, вот как раз на квалификациях к International. Там была ситуация, что мы уже ведем довольно хорошо, и вот мы чувствуем, что мы реально сильные, нам нужно лишь найти хорошую драку для нас. И у меня там часто слышу фразы, типа, что, давайте нам смог на тройку к ним, давайте туда. Я там один раз говорю нет, второй раз говорю нет. Потом опять слышу вот один в один фразу, что, go смог на тройку. Я уже там плюс-минус повысил голос как-то, чуть более серьезно сказал, что типа нет, парни, мы точно туда не идем, мы делаем, мы делаем то, что сейчас делаем, это и так типа здорово, вот. И потом уже, да, все-таки подуспокоились, и мы уже потом завершили игру победой. Но там типа это такой неочевидный момент был. Вот помню, был другой момент,
Вот он был, наверное, такой реально переломный. Это было, по-моему, против Нави на второй ДПЦ лиге или даже первой, возможно, даже на первой. Там мы забираем Рошана, и уже по ходу этого говорим, типа, что, давайте потом вот сюда, а вот этот, что, ты возьмешь Аегис? Нет, я возьму. Какую мне шмотку купить? Ну, короче, типа, очень было много фраз не по делу. Наше самое яркое впечатление за этот сезон, я думаю, это было наше выступление на мажоре. Было прикольно играть на сцене. Ну, каждый раз кайфовал, когда мы уходили еще под музыку. Наверное, оно. На самом деле, знаешь, много было хороших и плохих моментов. В плане хороших их было так много, что даже трудно какой-то один выделить яркий. И даже если бы нужно было выделить, я бы даже квалификации к International не выделял, потому что как-то я бы даже не сказал, что мы прямо вау, прошли на Инт, как классно. Наверное, были даже поярче какие-то моменты, такое чувство. Например, там Крок Мадам на завтрак отличный и прочие. И были еще, конечно, лучшие моменты, но о них я не думаю, что можно на камеру говорить. Кстати, наши друзья по рематчу дарили 100% бонус на депозит для болельщиков Team Spirit. Ссылку ищите в закрепленном комментарии. Мы просто призрачная команда. Всем кажется, что мы проигрываем, но мы никогда не проигрываем. Да, нельзя выделить одного человека. Нет такого, что прямо он такой, парни, что вы там все приуныли. Все просто вносят свой вклад в это, поддерживают ее, и вот таким образом она и на нормальном уровне держится. Ну, я просто играю, как чувствую, и неважно, на каком герое. Если надо пофармить, я фармлю. Ну, это просто игра. Сложно сказать, что это какой-то план или что у нас что-то обговорено, нет. Все вообще в команде приносят какой-то вклад в игру. Я не могу говорить, что только я эту игру тащу. Только я точнее, эту команду тащу. Я не могу сказать, что это моя заслуга. В целом, я думаю, очень просто хороший настрой, хорошая рабочая атмосфера, и вот все как-то на правильной волне, что ли. Это как-то само собой происходит, мне кажется. И со стороны, на самом деле, это и изнутри команды тоже видно, и за этим приятно смотреть. Некоторые игры именно приятнее даже видеть. Ну, зрители не видят, как команда общается, как реагирует на трудные моменты. И в такие моменты с командой приятно наблюдать, когда такое происходит. На самом деле, когда вот мы играли на анимажаре, когда мы играли ту игру против Liquid, мы ее выиграли, и к нам в practice room зашел Бульба. И он типа такой зашел, говорит, гужоп, бойс, гужоп. Вот это было самое вообще приятное. А так, из СНГ там много кто поддерживал нас на самом деле. А вот из англоязычных, не знаю, не помню. Может быть, тоже поддерживали, просто я не особо помню. Да, много кто писал. Мне тяжело было принимать какие-то ретроспекты, потому что я считаю, мы так себе тогда играли. Мы были не в лучшей форме на квалах на Инт. И я не особо, так сказать, был польщен всякими похвалами, потому что сам себя, свою команду я оценивал не на пике формы, так сказать. Слушай, ну если я скажу, что отличается от других буткемпов, получается, на других мы не так старались, правильно? Поэтому этот буткемп ничем почти не будет отличаться от других, потому что мы на всех буткемпах стараемся, потому что мы Team Spirit. Этот буткемп точно будет отличаться от предыдущих. То есть у нас будет другой подход, более серьезный. Мы будем все четче планировать будем. Жить чуть ли не по расписанию, там подъем, питание, там определенное количество тренировок, пабликов и прочее. Также и общение. То есть я и для себя также решил, что я постараюсь заняться саморегуляцией, следить там за какими-то определенными пунктами своей там жизни. Вот. Там сон, тоже питание. В целом какое-то отношение, не другое буду стараться иметь. Вот. Так что да, этот буткемп будет, я думаю, вообще, таким уникальным, которых еще не было. Да, я думаю, чуть построже будет атмосфера, как бы все понимают вес и так далее, и не будут себе позволять там лишнего в плане отдыха там и так далее, все будут настроены серьезно. У нас нет выбора, нет, в принципе, вариантов других. Я думаю, сейчас мы будем показывать лучшую доту, которая только способна. На самом деле, мне даже загадывать не хочется. На International любая команда может сыграть выше своего уровня, прыгнуть выше головы. Тем более в истории уже таких примеров было очень много, и как-то загадывать даже не хочется. С кем бы не хотелось сыграть сразу, наверное, это Virtus.pro.
не очень удобный соперник. И в целом хочется посмотреть сначала на то, что они могут там придумать, подготовить. Ну, короче, как-то просто неудобный соперник. Не хочется прям кого-то поощрять, или, ну, точнее, унижать или кого-то там возвышать очень сильно. Я бы сыграл бы реванш с ВП. Мне кажется, нам вообще по силу с ними их обыграть. А так нет какой-то одной команды. Понятно, что есть там сильнее, есть слабее команды, и там лучше бы в начале сетки с командой послабее, но если выбирать из там плюс-минус по силе будут равных, я бы выбрал каких-то МВП. На инте для меня не принципиально, с какой командой играть. Ну, для меня плюс-минус все команды одинаковые. Ну, нет того, с кем прям я хочу сыграть. Ну, возможно, с Virtus.pro не хотелось бы, потому что они для нас не очень удобный соперник. Вот. И остальные команды плюс-минус равны для нас. Китайцы, конечно. Все китайцы вообще играть, это... Не буду говорить. Но они умнее играют доту. В СНГ обычно все просто сидят и бьют до тайминга в свои шмотки. А азиаты, ну, типа, и вообще сильные команды, им все равно, типа, какие у них вещи. Я так это вижу. Они просто идут и делают, неважно, что у них, типа, они думают, что враги хотят делать, и идут и убивают. В СНГ как это все было так прямолинейно шло, я имею в виду в плане доты. Там все просто делали одни и те же мовы, можно считать, кроме ВП, короче. А в Китае там, ну, каждая команда что-то как-то по-новому все показывает. Китайцы, они не все, вот, против которых мы играли, против ВИЧ, против ПСЖ, они прям очень много любят смоков нажимать и прям бежать противника, постоянно давить. Я бы не сказал, что патч невозможно такой большой, глобальный и тяжело разобраться. Поначалу он показался довольно ну, не то чтобы простым, но ничего такого, но в целом все равно на игру изменения влияют, и немного времени понадобилось, чтобы разобраться. Хотя я не уверен, что мы сейчас хорошо разобрались. Мета же она же всегда двигается, и кто знает. Ну, очень много керри есть в доте. И я, правда, еще не совсем разобрался со Свеном, потому что я сыграл немного игр еще. Но мне кажется, он такой же играбельный, и так много керри, типа. И можно флексить много. Да что, Свен вообще нереально кайфовый герой. На нем каждое движение, у него еще есть кинетик, хороший фри-ту-фир. На нем каждый удар, как бы, ты чувствуешь мощь и силу данного меча. А еще вышел сет, который сделал по берсерку, так что я вообще нереально кайфую. Вообще все герои, можно считать, если выпали. Насчет Акса не уверен, насчет Марса точно уверен, насчет ДК тоже. Насчет прям другие герои, некоторые в мете поменялись, они прям, которые в прошлом патче вообще не было видно. Тот же Баланар, который сейчас очень сильный. Винга тоже очень сильный, на самом деле, с Йоганимом Буа. Это вообще ужас. Вот против тех же китайцев играешь, когда они играют на Винге, это вообще... Ну, остальные герои плюс-минус такими же остались. Просто вот эти герои, типа именно Марс, ДК, там Акс, они все выпали. Как в целом повлияет, не знаю. Мне кажется, не стоит добавлять героя, прямо вот когда International уже на носу. Такой турнир, где стоит убрать вот такие элементы неожиданные, что ты вот прямо буквально за месяц героя добавляешь в CM-мод, которого в принципе вообще не было, герой новый. Мне кажется, это плохо. Кто-то его точно будет им пытаться удивлять, и вот увидим, кто будет к нему готов или нет. Я точно не знаю, насколько она сломанная, но я вот несколько раз играл на третьей позиции, там даже парочку раз на саппорт позиции. На саппорте она мне показалась, ну, типа такая. Типа, если на линии особо не поубиваешь, то особо немного будет импакта. Да, там в начале ультимейт сильный и все такое, но как бы способности, они больше рассчитаны на то, что ты фармишь и что вносишь импакт со шмотками, поэтому саппортом она мне показалась довольно слабая. А вот на третьей позиции, мне кажется, этот герой вообще максимально себя раскрывает. Ты нереально сильный на линии, с тобой ты можешь нереально легко убивать героев, у тебя обилки прям пипец какие сильные, фармишь ты быстро, собираешь всякие командные шмотки, у тебя типа будет и левел, ну и шмотки, короче, и все, что нужно, и вот в таком случае ты как раз и будешь себя раскрывать. Потому что, как по мне, этот герой очень сильный в начале за счет своих способностей, и, соответственно, это нужно реализовывать, чтобы получать преимущество над врагом. И, ну, то есть ты будешь немного как бы всегда в отрыве, а враг немножко условно тебя догонять, и из-за этого как бы не будет такого, что твой герой проседает на фоне остальных. Вот. А если типа у врага будет больше, чем у тебя там, на минус 15, то твой уже герой не так силен становится. Вот. Как-то так. Слишком много хайпа вокруг этого героя, на самом деле. Он сильный на линии, а потом по игре он даже ниже, чем какой-то
вот средний герой. У него очень слабые скиллы становятся потом, мне кажется. Против него легко играть и понимать, что он будет делать. Но он прикольный, то есть у него есть свои сильные стороны, там он покупает быстрый холи локет, все такое прикольное, там на линии может поддушить, но он точно уступает по импакту потом по игре. У него мало функций. Мы обязательно постараемся показать нашу лучшую игру, в принципе, как обычно. Болейте за нас, смотрите наши игры. Можете, в принципе, болеть не только за нас. Мы постараемся, во всяком случае, показать отличную игру. Постараемся показать нашу лучшую игру. Я думаю, мы ее покажем. Я на NT еще не был, многие ребят тоже, поэтому мы не знаем, как все пойдет, но я думаю, ничего такого особенного не будет. Поэтому болейте за нас, пишите комментарии. Жду поддержки максимальной. Мы будем очень стараться показать вообще свой максимум, который мы только способны показать. Болейте за нас. Смотрите нас, ставьте там лайки, колокольчики, пальцы вверх. Подписывайтесь на Патреоне на нас, там покупайте мерч, обязательно покупайте мерч. Предстоит нам серьезный турнир сыграть. Не знаю, какое место займем. Очевидно, я рассчитываю на первое. И без вашей поддержки вряд ли это получится. Так что болейте за нас, болейте за Team Spirit. Пишите там всякие хорошие комментарии, да и плохие тоже. И сердечки ставьте. Всем спасибо.